Доброй ночи. События дня на БТБ. Президент Петр Порошенко провел телефонную беседу со своим российским коллегой Владимиром Путиным. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Во время разговора стороны обсудили мирный план по урегулированию ситуации на востоке Украины, шаги, которые необходимо предпринять для прекращения огня и решения конфликта мирным путем. Порошенко назвал неприемлемой ситуацию, когда через государственную российско-украинскую границу на территорию Украины попали танки. Примечательно, что в сообщении на сайте Кремля Петра Порошенко официально называют президентом Украины. Ситуация в Украине президент Петр Порошенко обсудил с канцлером Германии Ангелой Меркель, а именно координацию усилий по деэскалации ситуации в Донецкой и Луганской областях. Федеральный канцлер заверила украинского президента в последовательной поддержке его инициатив и выразила готовность содействовать процессу нормализации ситуации в Украине. Украинские военные пограничники возобновили контроль над участком государственной границы длиной в 100 километров на востоке Украины. Об этом сообщили руководители силовых ведомств страны на совещание, которое в срочном порядке провел президент Украины Петр Порошенко. Два танка Т-72, находящихся на вооружении России, сегодня появились у боевиков в городе Снежная Донецкой области. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Он отметил, что в Украине эти машины выведены из боевого состава вооруженных сил. По его информации, колонна движется в сторону Донецка. Информацию о танках из России подтвердила глава МВД Арсен Аваков. Сегодня мы наблюдали три танка, которые, которые прошли по нашим данным через границу и находятся в и находились сегодня утром в Снежном, после чего два из них двинулось по направлению Горловки, были атакованы нашими вооруженными силами. Идет бой, еще я не могу сказать о окончательном результате, могу лишь сказать, что часть этой колонны уничтожена. Автобус с детьми, который сегодня был захвачен вооруженными людьми, на выезде из Снежного со всеми пассажирами въехал на территорию России. Об этом сообщил начальник управления криминальной милиции по делам детей МВД Украины Алексей Лазаренко. Дети проследовали на территорию Луганской области. Красный луч через контрольный пункт Должанска. И сейчас они на территории России. То есть через Керченский залив по территории России они будут направляться в Крым они будут через территорию России, они будут направляться до Крыма. И как сообщает офис уполномоченного президента Украины по правам ребенка на своей странице в Facebook из захваченных снежным боевиками так называемой Донецкой Народной Республики 25 украинских детей 9 отпустили. Других удерживают российские пограничники. Краматорске представители самопровозглашенной Донецкой Народной Республики запретили вывозить детей из детского дома «Антошка», в том числе малышей с особенными потребностями. Об этом телеканалу БТБ по телефону сообщила руководитель программы «Сиротству нет» Дарья Касьянова. Детей из дома ребенка, Краматорского дома ребенка «Антошка», там где находится около 60 детей до 3 или 4 лет, собирались вывозить сегодня на оздоровление. Вот. И вчера вечером, в 9 часов вечера, к ним пришли Представители так называемой Донецкой Народной Республики представились и сказали, что они не разрешают никуда выезжать детям без согласования с ними. И поэтому сегодня нам позвонили сотрудники дома ребенка, сообщили о том, что они не могут выехать. Сейчас Донецкий Облздрав, Донецкая областная администрация пытается всячески решить эту проблему. При содействии Министерства социальной политики за время военных действий из Луганской области было эвакуировано три детских дома семейного типа, в которых находилось 15 детей. Из Донецка вывезли 45 воспитанников, а также 13 семей, где проживали 38 приемных детей. Из Крыма эвакуировали два детских дома семейного типа, где пребывали 12 детей. Для вывода мирного населения из района проведения спецоперации на Донбассе руководство АТО определит специальные блокпосты. Там будут введены усиленные меры проверки. Также эти пункты пропуска обеспечат питьевой водой и медикаментами. Для временного размещения переселенцев государство уже подготовило 42 тысячи мест в разных областях Украины. А в регионах уже функционируют городские координационные центры по вопросам переселенцев. В одном из них побывала наш корреспондент Тамара Каноненко. Еще вчера у Алисы Федоровны был собственный дом. Мама взрослого сына, бабушка двух внучек. Она и подумать не могла, что в 54 придется начинать жизнь заново. В Киев из Славянска перевезла всю семью. Женщине помогли в координационном центре решить главную проблему ⁇ жилищную. Нашли не только комнату в общежитии, но и неравнодушного человека, который за нее заплатил. Сегодня я пришла, заполнила нужные бумаги, получила тоже нужный документ. И пришлось обратиться по поводу жилья, так как нам уже действительно жить будет негде. Ну, в общем, так команда работает Тут слаженно, конечно. Я даже сама не ожидала, что, в общем-то, в принципе очень ведь тяжело. С начала работы Киевского центра с 22 марта сюда обратились более трех с половиной тысяч переселенцев. Основная задача учреждения – контактирование с различными городскими структурами для оперативной помощи людям, переехавшим в столицу. Кроме этого, каждому зарегистрировавшемуся в центре выдают специальную справку. Она позволит ему в дальнейшем беспроблемно регистрироваться в паспортных столах, для временной хотя бы регистрации для проживания в городе Киеве и, соответственно, в дальнейшем получать через районные органы социальной политики различные помощи, как финансовые, так и другие варианты. Штат центра состоит из 10 человек. Здесь работают представители Департамента социальной политики, образования, пенсионного фонда, центра занятости. Кроме этого, в центре постоянно дежурят волонтеры. Леся работает тут более двух месяцев, предоставляет переселенцам психологическую помощь. Мы работаем и с детьми в таких условиях. Они рисуют у нас, лепят из пластилина, делают разные картинки. А когда с нами общаются взрослые люди, то мы обсуждаем насущные проблемы, как дальше быть. Что делать? У многих людей, переезжающих в другие города, там не оказывается ни друзей, ни знакомых. Поэтому такие центры ⁇ единственная возможность начать новую жизнь. Здесь подскажут, в какой детский сад устроить ребенка, как быть с пенсией и соцвыплатами, предложат жилье или работу. Кроме того, с городскими координационными центрами по вопросам переселенцев сотрудничают волонтеры и различные благотворительные организации, содействующие переселенцам материально. Тамара Каноненко, Владислав Плешаков, БТБ. Девять шахтеров ищут под завалами частной угольной шахты на Донбассе. Сегодня ночью там прогремел взрыв. По предварительной информации, госслужбы по чрезвычайным ситуациям на глубине 300 метров взорвался метан. Четыре отделения горноспасательной службы пробивались сквозь завалы весь день, но пропавших шахтеров пока не нашли. В профсоюзе работников угольной промышленности не верят в скорый успех спасательной операции, так как обрушения в шахте масштабные. Милиция Донецкой области начала расследование по статье нарушения правил безопасности на работах с повышенным риском. Как в Минэнергоугле. Шахта, где произошла авария, не зарегистрирована и работала фактически незаконно. Газпром больше не намерен переносить сроки перевода Украины на предоплату. Об этом заявил глава российской монополии Алексей Миллер. Москва ожидает от нафтогаза Украины почти 2 миллиарда долларов до 9 часов утра 16 июня. В противном случае вводится режим предоплаты. Миллер обвинил премьер-министра Украины Арсения Яценюка в срыве газовых переговоров. По мнению главы Газпрома, премьер сделал это, заявив, что Украина не будет платить больше, чем 268,5 долларов за тысячу кубометров газа. И назвал такую позицию откровенным шантажом. В свою очередь министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан заявил, что предлагаемая Россия цена в 385 долларов неприемлема и выразил готовность к началу судебных разбирательств в стокгольмском арбитраже. Доверие украинцев к банковской системе национальной валюте растет. Об этом свидетельствуют предварительные данные Национального банка о ситуации на денежно-кредитном рынке. Так в мае прирост депозитов физических лиц в национальной валюте составил 1 миллиард 300 миллионов гривен. По счету не учитывают информацию из областей, где наблюдается общественно-политическое напряжение. Также на 3,7 миллиарда гривен увеличились депозиты юридических лиц. Как отмечают Нацбанки, улучшение ситуации содействовали системные меры регулятора, направленные на обеспечение стабильности банковской Системы и поддержку ее ликвидности. Под руководством Степана Кубева Национальный банк работает чуть более 100 дней. За этот период новой команде удалось остановить отток депозитов и девальвацию нацвалюты, обеспечить свободный доступ к вкладчикам к своим деньгам, побороть валютных спекулянтов и многое другое. Про важнейшие шаги и достижения регулятора. Далее в сюжете. Одним из главных успехов нынешнего руководства Национального банка и правительства эксперты называют восстановление сотрудничества с Международным валютным фондом и активизацию работы с другими международными финансовыми институциями. Средства МВФ, Мирового банка, ЕБРР и других инвесторов позволили увеличить золотовалютные резервы. За май они выросли на 26% и ныне составляют 17 миллиардов и почти 900 миллионов долларов. А это значит, Украина располагает достаточными ресурсами, чтобы выполнить все свои внешние обязательства. Ми провели ряд змін, які дозволили ми провели ряд змінень, позволивших за фантастически короткое время получить средства по двохлітній программі МВФ народним валютним фондом від міністерства США, а також Євросоюза. євросоюзу, як это подтверждение того, що Україна на правильному пути развития, трансформації і реформирования на шляху розвитку, трансформування, реформування. Жесткая позиция главы Насбанка Степана Кубева позволила прекратить практику проедания ресурсов. Регулятор не выходит с интервенциями на межбанк, чтобы поддержать гривну, дав возможность курсу формироваться на рыночных принципах. Одновременно НБУ начал борьбу против спекулянтов. В результате, вопреки мощному политическому давлению, гривну удалось стабилизировать. Более того, отмечают эксперты, созданы предпосылки для дальнейшего ее укрепления. Исторически гривна во втором и третьем квартале каждого года входила в свою фазу укрепления. Это вот связано было с тем, что у нас ожидался новый сезон сбора урожая. Всегда э, отмечается превышение предложения валюты над спросом в эти периоды. И возможно, гривна может выйти на уровне 11, а возможно, на уровне 10,50. Обеспечение банков ликвидностью эксперты также отмечают как важнейший шаг со стороны регуляторов в направлении обеспечения стабильности финансовой системы. Новый прозрачный механизм рефинансирования от НБУ открыл доступ к финансам всем участникам рынка на равных условиях. Благодаря этому инструменту население почувствовало уверенность в доступе к своим сбережениям. Главное ⁇ дать клиентам допуск своим деньгам. Они должны понимать, что они в любой момент могут прийти и взять свои деньги. Это очень важно, тем более вот в, такой, в такую тяжелую минуту, да, то есть клиент должен быть спокоен. Поэтому стальный банк пошел, наверное, на э, с одной стороны, популярные меры для банка, потому что банки получили ликвидность. Уже в апреле банкиры констатировали существенное замедление тока депозитов, а в мае, по предварительным данным НБУ, наблюдался приток вкладов как физических, так и юридических лиц в большинстве регионов. Аналитики уверяют, в ближайшее время тенденция только закрепится. Но я думаю, что в пределах месяца полтора банковская система даст по депозитам прирост. А это означает, значит, ликвидность у банковской системы поднимется. И из тех 39 банков, которые сегодня испытывают сложности при платежной дисциплине, я думаю, спокойно из этой проблемы банки выйдут. В течение двух месяцев они смогут выйти. Правильным шагом эксперты называют и начало проведения стресс-тестов банков. Оно должно определить объективное состояние системы. По результатам станет тесна сумма, необходимой до капитализации отдельных финучреждений. Мы Чітко націлені на швидкий якісний чітко на і якісний, ефективний прозрачний рост банківської системи. Фінансова стабільність і нинішня платежеспособності дійсна і будуть розпространятися на ринки України. Є чітко процедура технічного виконання чітка технічна процедура виконання міжнародними аудиторськими компаніями стрес тестування 15 і 22 банків. относительно усиления надежности финансовой системы, международных стандартов и обеспечения финансовыми инструментами в проведении экспортно-импортных операций. Дальнейшее развитие банковской системы будет отражено в стратегии реформирования сектора до 2020 года. К разработке документа привлекли и участников рынка и международных экспертов. Уже в ближайшее время его вынесут на заседание правления НБУ. Манков Тунтарасчакан, Владлен Ноль, Евгений Геранин, БТБ. Посол Евросоюза в Украине Ян Тамбинский допускает переход нашего государства к безвизовому режиму с ЕС до конца текущего года. Он также заявил, что экономическая часть соглашения об ассоциации Украины и ЕС будет подписана 27 июня. И правительство уже сейчас ничего не мешает начинать экономические преобразования в стране. Ассоциация с Европейским Союзом даст Украине какой-то опыт, покажет схемы, как работать лучше, как использовать украинский потенциал. Но начинать надо координированно, сообща. Реформа не должна привести к расшатыванию и распаду госструктур, а к их эволюции, чтобы они смогли работать эффективнее. В бразильском Сан-Паулу начался 20-й чемпионат мира по футболу. В первом матче на новом стадионе «Арена Каринтия» встретятся сборные Бразилии и Хорватии. В финале турнира сыграют 32 национальные команды. Они проведут 64 матча на 12 стадионах. Четыре из них построены специально для чемпионата, еще восемь полностью реконструировали. Бразилия потратила на проведение Мундиали рекордные 11 миллионов долларов, из-за чего в стране уже несколько месяцев не утихают уличные протесты. Вот и сейчас в нескольких километрах от стадиона, где проходит церемония, полиция борется с сотнями демонстрантов с газом. Те забрасывают силовиком камнями и обвиняют правительство в непозволительных расходах госбюджета. Спасибо, что этот день вы провели с нами. Дальше информация про главные темы новостей пятницы, 13 июня. Я же с вами прощаюсь. Спокойной ночи и до встречи. Создание службы финансовых расследований. Свои предложения выдвинут предприниматели и представители фискальной службы. Аграрная Украина готовится к сбору урожая. О первоочередных задачах минагрополитики страны расскажет министр Игорь Швайка. Ветроэнергетика это путь к энергонезависимости. Акцию с таким названием Ко Всемирному дню ветра проведут в Киеве.